аж испугалась. Так шандрахнул гром. Только что снимала вам видео, сейчас еще сильнее зарядил. Вообще жесть. Доброе утро, мои любимые. Доброе, прекрасное, дивноморское понедельное утро. Да-да-да, сегодня понедельник. День веселый. Времени где-то половина пятого. Видео предыдущее я снимала в 4:44. Разбудил меня дождь. Сейчас вообще какой ливень. А, блин. Там такие ручьи текут. Полотенце намокло. Сейчас его тут где-нибудь повешу. Оп. Шандр! Вот так гром очень сильный. Бабах! О! Гром и молния. Гром не грянет, мужик не перекрестится. Ладно, пошла я, мне надо мусор вынести. Так что, мои любимые, кто со мной? Кто со мной? Кто со мной? Не дождина. Я такого дождя не видела 100 лет. А может 200? Пойдемте. Вынесем мусор. А я в маечке, там дождина такая, холодина. Светик. Тарина, тирани, тарина. Так. Время реально где-то 4:30. Там я. Сейчас, секундочку, я вот эту фигню завяжу. Мои любимые, подождите. Все. Завязала. Идемте. О, сука, тут мусора понаставили. Видите, погодка. Это такой курорт. Курорт. Блин, давай. Люся, давай. Ого, аж туда. Видите, какая погодка. Дождик покруче, чем в Петербурге. Пожалуйста. А, свадьба тела. Видите, не стало. Меня реально разбудил дождь. Знаете, я проснулась, открыла глаза, а времени 4:44. Раз, два, три. О, красота. Потому что заливает дождем. Дождем меня и телефон, и все. А вчера проснулась в 5:55. Ну, какие вот у меня... Утро тут. Жесть. А, как красиво. И как шандарахает гром и молния. Слышали? Вообще. Шумит дождь вообще. О, тут же нет на балконе дождя. Это окно очень красивое. Шандарах. Слышите гром? Бабахает.
прям сказка. Прям реки, смотрите, по дороге текут. Это все вода. Красота по-дивноморски. Гром и молния, и ливень летний. Не знаю, мне очень нравится прям буйство природы. Красиво, правда же, мои любимые? По-моему, очень. Очень-то. Бабульченька. Прям как будто мы где-то в тропиках. Реально такой дождь. Смотри, какая красота. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дари-дари-дари-да-дам. Дари-дари-дари-да-дай-дам. Сколько воды. О, припускает еще больше. У-ху! Класс. Сейчас все помоет, будет вообще свежесть. И все будет такое без пыли и без пыльцы. Бррр. Слышите, какой шум? Очень сильный дождь. Как говорят, как из ведра. Реально как тропики. Видите? Каждая иголочка помоется. Вернее, уже помылась. И реки текут по дороге. Красота. Люблю вас, мои родные. Всем волшебного утра. Спасибо, что вы есть. Пока-пока. Пока. У-у-у, как там красиво, иголочки вообще. Обалдеть. Вот такой курорт. Замечательный. Просто сказочный.